дело было вечер, а дело не было нечего. Толя пел, Борис молчал, Николай ногой качал. Люська в зеркальце глядела, Танька просто так сидела. Николай залез на стул и укопать отковырял носу. И сказал ребятам Васе, я уже в четвертом классе. Конечно, буду скоро крупным кинорежиссером. Буду ездить за границу, Каннери, Париж и Ниццу. Фестивали посещать, мэров, пэров напищать. О, большого мира, соберу я сувениры. Буду ездить я повсюду, а в Москве проездом буду. Буду плыть во всех морях, заседать во всех журях. И сказала тут Людмила, я давно уже решила стать писателем с женой. И не спорьте ни с собой, из пеленок стало ясно. Это выгодно, ужасно, за писателем пойду. Домработницы веду, буду модно одеваться. Перед всеми задаваться и себя воображать. На машине разъезжать. По творческим домам буду ездить я сама. В разговор вступил Сережа. Я работу выбрал тоже, я давно решил, ребята. Буду я начальник блата, буду утречком вставать. Все по блату доставать, всех устраивать по блату и проталкивать куда-то. Заведу знакомых всюду, взятки брать, конечно, буду. Буду брать, когда дают, а не брать, так засмеют. Разговор продолжил Коля. Буду я, как дядя Толя, алкоголиком давно. Все у нас разрешено. Можно драться и ругаться, и на улицах валяться. Людям жизни не давать, на милицию плевать. А общественность у нас помогает в трудный час. А в углу сидел Ванюша. Он молчал и только слушал, а потом сказал: «Друзья, вот о чем подумал я. Всем бездельничать охота, но работать должен кто-то в шесть вставать, нас кормить и одевать, шить рубашки и штанишки, зубарить, печатать книжки, детский садик нас водить, строить, рыть, пахать, косить. Всем, ребята, это ясно? И как только подрасту, стану я рабочим классом и в колхозники пойду». Все к Ивану подбежали, обнимали, руки жали и сказали наконец: «Ты, Ванюша, молодец, ты умнее нас бесспорно, ты давай ворочай горы, добывай, вари и строй, сталь вари и землю рой. Ну а мы, как говорится, будем все тобой гордиться. Дело было вечером, дело не было нечего». Сосна и звезду щекочет, нам с тобою не до сна этой летней ночью. Нам с тобою не до сна этой летней ночью. Мы сбежали от друзей же скорей, милый мой, в экстазе. Так сольемся же скорей, милый мой, в экстазе. Ждают тебя трепетные губы, что готовы съесть, любя, дымным свежим грубым, что готовы съесть, любя. Велик сердце стук под кофтой, милый, милый.